Итак, печка Киарио, как разбирать, я думаю, уже куча видосов есть, это я показывать не буду. Как сделать так, чтобы она не скрипела. Во-первых, при разборке будьте аккуратнее, потому что можно оторвать щеточный узел, он очень слабо держится, я буду клеить все, что я сломал. Вот, будьте аккуратнее. Дальше. Проблема вот в чем здесь. Соответственно, это втулки, да, в которых вращается ротор. Проблема, что здесь тупо нет смазки, и негде как бы ей быть, скапливаться, всякое такое. В нормальных подобных узлах ставят фетр, по-моему, ну типа такой губки, куда закапывается масло, и она долго смазывается. Здесь без смазки ясен пень, что это быстро будет выходить в строй. Короче, разбираем, все моем, чистим, вот, и дальше нам понадобится вот такой вентилятор холодильника. Ну, в смысле, такого плана, любой. Они идентичны во всех, в большинстве холодильников, на каких-то разборках, на Авито или еще где-то можно купить вообще за копейки. Неважно, он может быть сгоревший, нет, нам нужны вот эти части. Разбираются, соответственно, два вот этих самореза выкручиваем и все. Внутри там стоят втулки подпружиненные, их тоже достаем, и нам нужны вот эти колечки. Это материал типа из чего валенки сделано, специально пропитанное маслом. Итак, вот эти колечки режем на маленькие вот такие долечки. И аккуратно отверточкой запихиваем вот в эти отверстия. Максимально плотно туда набиваем. Потом наливаем туда масло. И тогда этот узел будет служить чуть ли не вечно. И потом, опять же, если что, смазал и все. Вообще так должно было быть здесь сделано изначально. Вот здесь должна быть типа маленькая дырочка для смазки. Но все же делают на маленький срок службы, чтобы быстрее ломалось. Поэтому будем делать сами. Итак, печка уже отработала месяца 3. Все шикарно работает, ничего не свистит, не скрипит, все как надо. Такой вот результат. Спасибо тебе, что посмотрел видео. Я надеюсь, тебе оно помогло. И, пожалуйста, подпишись. Для тебя это ничего не стоит. И если ты не поставил колокольчик, это видео не будет у тебя нигде мелькать, которое я буду выкладывать. Ну а так я стараюсь выложить что-то интересное. Поэтому, может, тебе и зайдет. Так что спасибо тебе за подписку.